По официальным данным, Харьковская область уже приняла больше двух с половиной тысяч жителей Донецкой и Луганской областей. Это только те люди, которых разместили и обеспечивают местные украинские власти. Чем же отвечают вынужденные переселенцы с Востока? Благодарностью было бы логично, но, увы, далеко не все. Беженцев я повидала немало и всегда, наверное, подсознательно старалась найти собеседников из числа тех, кто за единую Украину. С ними легче, они свои. Но они это не большинство. Это детский лагерь «Ласточка» под Харьковом. И сейчас здесь нашли убежище больше ста жителей Славянска. У входа в корпус развивается флаг Украины. Но патриотизм в сердце далеко не у каждого. Я Украинские журналисты для многих беженцев – красная тряпка для быка. Российская пропаганда сделала свое дело – Своими они называют представителей так называемой Донецкой республики и российских боевиков, а украинских военных воспринимают как, как врагов, да, потому что ну, сами же не начали, как бы пока не было украинского, ну, пока не ну, было просто просили военных. Да, Александра на Харьковщину приехала сама с двумя детьми без мужей. Здесь большинство женщин, мужчины остались в Славянске. и да кто-то из них воюет против сил АТО. Мы, у нас, конечно, там мужчины стоят, они это, молодцы. Не, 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 мы их поддерживаем. Мы сами там стояли. Мы сами, мы, вот мы сами, я с тамас, района Машмета. Мы там стояли, мы стояли, не пускали на Андреевке войска. У нас там мужчина вообще на переехал. Мы, мы были против, мы там сами стояли. Мы ну, женщины с детьми. Сейчас я с мужем приехала. Я его забрала. Потому что если его убьют, у меня трое детей на руках, но мои дети будут помнить прекрасно. Теперь тех, кто еще вчера помогал террористам, а сейчас с ними душой, щедро кормят и ходят на Харьковщине. Самое интересное, что с ними в добре и тепле тяжелые времена переживают и 20 здоровых мужчин. Пока не работают. Пока не работают. Ну, еще хотела працевать, там, когда картошку полула. А ну, еще не хотела. Не хотела. Ну, на то, что не хотела. Кто привык до работы, то и працевать на сегодня, а те, тише... Не работе понятно, что этого. А сколько человек захотели подработать? Четыре человека. Вот так и живут на деньги государства, которое терпеть не могут. Нам привозят вещи, нам привозят моющие, ну все, что нам надо, все нам привозят. Здесь нас куют на, кормят на убой. Пищеблок полностью обеспечен продукцией на сто процентов: фрукты, овощи, все свежее. Мясо бывает. Мясо, молоко, рыба колбаса, кондитерские изделия, хлеб, все свежее, трехразовое питание. Кладовки и холодильники буквально ломятся от провианта. Вроде хорошо, но от чего-то грустно. Очень странное ощущение. Я не понимаю, как так. Люди приехали спасаться в Украину, но при этом Украину совершенно не поддерживают. Украинскую страну <свеч> как агрессора. Правильно воспринимают люди вот здесь в основном? Ну, конечно. А как по-другому? Они остались голые, с голой жопой. У нас Украина распалась, все, ее уже не будет. И я, ну, я считаю, что навряд ли Донецкая и Луганская республика согласятся войти с, опять же в независимую Украину. Большая часть России хотят, естественно. Потому что Россия страна не, ну, она не то, что независимая, она стойкая. Почему они не уезжают в Россию, сами объяснить толком не могут. Говорят, например, что Марокко с документами будет, а кто-то ждет победы Донецкой республики. При этом полностью оправдывает методы самопровозглашенной власти. Они вышли у нас в Славянске, и они стоят за Славянск, за людей. Поэтому, наверное, это действительно адекватный поступок, что они стоят за людей. А вот как по мне так быть может логичнее не брать на безвременное содержание таких предателей, а купить им билеты в Россию. Пусть едут, они же так за нее ратуют.